Всем привет! Меня зовут Наталья, добро пожаловать на мой канал. Сегодня, друзья, я приглашаю вас к просмотру коллекции осень-зима 2023-2024 под маркой Etro, которую бренд представил на неделе моды в Милане. Подиум в этом сезоне буквально переполнен трендами 80-х-90-х, но данный факт абсолютно никак не повлиял на творчество Марко де Винченцо, занимающего нынче пост креативного директора именитого итальянского дома. После предыдущей успешной дебютной работы для Etro дизайнер решил не увлекаться популярными модными тенденциями, а полностью погрузиться в архивы бренда, в далекие 70-е. В комментариях Марко отметил: «Я всегда поступал по-своему. Я чувствую себя археологом, который изучает прошлое, копаясь до самых корней и выносит свои находки на свет сегодняшнего дня». Со слов модельера, женщина Etro предпочитает домашние наряды, в которых также запросто может выйти на улицу, и неважно по какому поводу. Потому что бренд Etro невозможно назвать одеждой на выход. Это уже стиль жизни. В результате у нас с вами, друзья, появилась возможность любоваться целой чередой очаровательных женственных образов. При первом же взгляде на эти вещи хочется расположиться в уютной гостиной, завернуться в теплый клетчатый плед или объемный вязаный кардиган с чашечкой горячего чая или какао. Радикально Etro. Так, в двух словах, ведущий дизайнер озвучил главную тему новой коллекции, где каждый стильный ансамбль отдает дань уважения модному дому. Но у каждого есть свой характерный, причудливый оттенок а-ля де Винченцо. Львиную долю в новой линейке занимают платья. Есть как прекрасные вязаные варианты, так и романтические, с рюшами, воланами, кружевной отделкой. Модели с оборками из полупрозрачного шифона с нежным цветочным принтом или архивным узором пейсли – не совсем подходящая одежда для морозной зимы. Но в дуэте с длинным теплым кардиганом, кофтой с капюшоном и тем более с шарфом-пледом нам не страшны никакие холода. К слову, широкий шарф сопровождает на подиуме многие образы. Причем он такой большой и объемный, что похож на домашнее одеяло, в которое можно укутаться так, что остальной наряд не особо становится видно. Явную ассоциацию с уютным пледом вызывают рисунок в клетку и бахрома. В стильный гардероб на осень дизайнер обязательно рекомендует добавить блузку с роскошным бантом, где в качестве модного принта выступает всем знакомый мелкий горошек и его обновленная версия в виде микса с турецким огурцом. Изящную блузку Марко советует носить в комбинации с классическими шерстяными либо с вельветовыми брюками свободного кроя или с широкими джинсами, на которых едва заметны наглаженные стрелки. В качестве верха подойдет твидовый жакет, элегантное кашемировое пальто, объемная безрукавка с узором гусиная лапка, вязаный жилет в радужную полоску. Кстати, разноцветный полосатый принт, как и, собственно, клетка, очень гармонично уживаются в коллекции с этническими мотивами, украшая не только одежду, но также сумки и обувь. Пару слов стоит сказать о модных аксессуарах. Etro представил важный для осенней поры предмет гардероба – ажурные колготки. Наконец-то есть возможность одеваться по погоде ярко, стильно и не сверкать голыми коленками. Отдельной строкой выделяется обувь. В ассортименте бренда туфли с Т-обратной застежкой и на массивной платформе, а еще сапоги-ботфорты, которые по форме похожи на клоги, но только вдобавок с высоким голенищем. В украшениях, в декоре на одежде и сумках вы, друзья, наверняка сможете рассмотреть необычный элемент в виде причудливой, как будто улыбающейся головы лисы, а также логотип Etro Пегас – символ творческого потенциала, положительной энергии и красоты. Как однажды сказал основатель марки, этот летающий конь несет нас сквозь полеты фантазии. Цветовая палитра модного ряда оказалась очень близка к естественной природной гамме, где нашлось место и для спокойных, уравновешенных, теплых оттенков, и для ярких, освежающих красок. Каждый образ здесь хочется не спеша рассмотреть, внимательно изучая детали. Новая глава в истории бренда получилась интересной, увлекательной, с заманчивым сюжетом и динамичным продолжением. На следующее утро после показа звездные дамы спешили накинуть на плечи клетчатые пледы,
Хотя в Милане было не так уже и холодно. Я думаю, это весомый показатель успешной работы дизайнера. Приятного вам просмотра, друзья! Спасибо большое за лайки, комментарии и подписку на мой канал. Давайте вместе знакомиться с миром высокой моды. Всем хорошего дня и только яркого, солнечного настроения!